Привет! Уже не первый год мы играем посредством мультиплеер Tetris на платформе Tetrio. Это прекрасный формат для интерактива с аудиторией, в отличие от стримов, где зрители лишь наблюдают. В рамках Tetris-среды вы являетесь непосредственным участником процесса. С нами играют как начинающие, так и опытные игроки, и это очень круто. Уже сформировано небольшое, но дружное комьюнити, где вы всегда можете найти себе соперника или узнать, как улучшить свой скилл. Так что присоединяйтесь, сейчас самое время начать играть в любимую игру в хорошей компании. А чтобы втянуться в современные тенденции манипуляции фигурами в стакане, мы подготовили для вас видео на тему современного соревновательного тетриса. Все основные положения и общие советы. Я созвонился с проигроком Tetrio мистером Акаю и узнал у него за стак, комбо, тиспины, опенеры и даже культуру общения в тетро-лиге. Все для вас. Желаю отличного настроения и погнали! Привет! Я играю под никнеймом Акаю на платформе Tetrio уже больше года, и я один из топ-игроков России. Если вы хотите научиться играть в эту игру как профессионал в будущем, то советую посмотреть это видео до конца. Здесь будет затронуто все основное, что вам необходимо знать для того, чтобы эффективно играть. Современный соревновательный тетрис. Что это такое, где играют и в чем его основные отличия от классического? Современный тетрис, в моем понимании и в данный момент в общем и целом, достаточно популярный у игроков, заключается в том, что игра идет 1 на 1. Если мы посмотрим на классический тетрис, там игроки просто борются за очки и кто дольше выживет. А здесь немного иначе. Здесь линии, которые вы очистили, отправляются вашему сопернику. И чтобы не улететь вверх и не проиграть, вы должны тоже очистить эти линии и также атаковать соперника. И по итогу выигрывает тот, кто больше продержится в этой борьбе. А основные платформы? Основные платформы Jestris и Tetrio. Их отличия заключаются в основном косметические. Tetrio намного симпатичнее, и вам самим понравится больше играть на Tetrio. А Jestris отличается тем, что в нем больше обучающих, так скажем, программ, позиций, которые можно разобрать. То есть этим будет полезно играть и там, потому что на одной платформе вы можете обучаться более эффективно, а на другой просто показывать результат, потому что здесь ведется полная статистика вашей игры, и есть такой режим игры, который называется Тетралига, где вы конкретно боретесь за рейтинг. Вы получаете за победу рейтинг, и так же, как за поражение он у вас отнимается. Кайф. А есть еще этот же Nintendo 99. Это что же современный соревновательный? И там не 1 на 1. Ты про Tetris 99 говоришь. Ну, Tetris 99 я видел, но я на нем сам не играл. Я видел то, что там режим на большое количество игроков, и в Tetrio, и в Jestris он тоже есть. То есть есть комната в Tetrio Quick Play, где могут набираться вообще в теории неограниченное количество игроков. И, кстати, на практике ведется такой ежемесячный ивент, большая комната, создает один стример, и там собирается 400-500 игроков, то есть больше, чем на Tetris 99. И также все сражаются, и тем более, поскольку в Tetrio можно настроить комнату полностью, как вы хотите, размер борда, генерацию фигур, систему поворотов все, сам стример, который создает эту комнату, тот, кто ивент ведет, он разные режимы игры организует, и они играют в разных режимах игры много раз. Tetrio обладает всеми плюсами, которые есть у разных платформ. Единственное, который плюс у него нет, который я выше сказал, это на Jestris есть, так скажем, паттерны для обучения, то есть позиции, которые вы можете разобрать. На Tetrio только этого нет, а все остальное есть. Первое, что нужно сделать, это зайти в конфиг и настроить управление, которым мы будем играть, которым мы будем двигать фигурками. И важно это все потом запомнить, чтобы впоследствии играть нормально в этой игре. У меня кастомное управление. Вот. Фигурка идет налево, у меня стрелка влево. Фигурка направо, стрелка вправо и так далее. Присутствует софт-дроп, это медленное падение, и хард-дроп, это моментальное падение фигур. Поворот против часовой стрелки и поворот по часовой стрелке. Также есть поворот на 180 градусов. Очень полезная штука, которую тоже нужно настроить и запомнить куда. Также hold. Это как раз прикол современного тетриса, то что вы можете поменять фигурку, забрав ее в hold, и потом также эту же фигурку использовать. Потом я покажу, какое преимущество это будет обладать в реальной игре, в Versus Tetris.
Также стратегии для битвы это в многопольском режиме, где больше 2 игроков. Просто на 1, 2, 3, 4 я настроил, потом тоже об этом всем будет идти речь. Выйти из игры, перезапустить, открыть чат. Ну, это все на ваше усмотрение, можете оставить это. Можете это оставить, если понравится управление. Ну, я себе кастомно настроил. И все. Дальше у нас есть вкладка Handling. Это очень важная вкладка с настройками скорости ваших фигур, скоростью падения и скоростью перемещения. Здесь, если вы прям начинающий игрок, первую вкладку и третью вообще трогать не стоит. Стоит задуматься над второй и четвертой. Вторая — это Delay Auto Shift. Это скорость перемещения фигур влево и вправо. А четвертая — это Soft Drop. То есть это скорость вашего Soft Drop. Сейчас я покажу. На примере скорость Soft Drop сейчас у меня стоит максимально. И у меня фигурка на Soft Drop падает моментально. Я могу ее в этот момент еще поворачивать. Это полезная функция. А Delay Auto Shift — это скорость перемещения фигур вправо-влево. Сейчас я настрою вот такой помедленнее. И смотрите, как она у меня перемещается. Не очень быстро. А если я поставлю ее на максимум, то она моментально влево-вправо перемещается. Это тоже нужно настраивать под себя. У меня стоит вот так, и мне комфортно так играть. Так что вам стоит настроить так, как вам комфортно играть. Дальше настройки звука, геймплей, это все вы сами, как вам будет удобно, так вы и настроите. Настройки графики также присутствуют. Вы можете поставить ультра, если у вас крутой компьютер. Но у меня не очень крутой компьютер, поэтому я ставлю средний. Ну, кастомизация ты говорил в конце. Расскажем. Ну и все, самое главное, еще настройки можно сохранить, кинуть себе куда-либо и на любой машине, поскольку это браузерная игра, использовать свой конфиг. После того, как мы настроили игру, погнали играть. У нас присутствует для игры 2 вкладки: мультиплеер и соло. Ну, с чего начинать вы, конечно, решаете для себя, но я выбирал соло, и здесь у нас есть 4 вкладки уже соло режима. 40 линий — это режим, где вы должны на скорость очистить 40 линий. Чем быстрее, тем лучше, конечно. Блиц — это игра на очки. То есть, чем вы больше набираете очков, тем лучше, соответственно. Zen — это просто ваш незаканчивающийся режим игры. То есть, вы можете здесь что-то тренировать, практиковать, как вам будет удобно. Там можно все настроить. И кастом — это такой же Zen с кучей настраиваемых параметров. То есть полностью настраиваемая игра, только не бесконечная. Давайте посмотрим на игру в Zen, посмотрим, как она выглядит. Здесь у нас есть 5 фигур, Hold. Также, если мы уведем мышку вправо, у нас есть параметры, которыми мы можем управлять. Геймплей современного Тетриса заключается в том, что вы очищаете линии, и они отправляются к вашему сопернику, или к соперникам, если вы играете с несколькими игроками. Суть самого Тетриса заключается в том же самом, вы просто сжигаете линии. Но тут суть идет в том, сколько вы линий сжигаете, чтобы атаковать. Вот я сжигаю по одной линии, и атака не идет. А если я снесу 4 линии, то атака уже пойдет. Вот мы сожгли 2 линии, и у нас отправилась 1 линия соперника. Давайте попробуем 3 линии. 3 линии, уже отправляется 2 линии соперника. Вот. 4 линии — это уже 4 линии соперника. И лучше атаковать всегда 4 линии. Вы можете дальше сжигать по 4, по 3 линии, по 2, но если вы будете делать это неоднократно и не прерывая эту серию, это называется комбо, вы можете добиться такой атаки. Когда мы делаем Тетрис, мы атакуем противника по множителю, накидывая ему 11 линий в этом комбо. Ну и в конце плюс еще 11 линий. В итоге 22 линии
и соперник уже где-то за доской находится, и он умирает. В этом заключается эффективность комбо. Такой комбо нам позволил собрать стак, так называемая постановка фигур. Есть множество методов стака, и делать его быстрее нам позволяет управление, которое вы, конечно же, освоили полностью. Это поворот на 180 градусов, чтобы сразу ставить фигуру, потому что если вы будете поворачивать ее на стрелочке вверх, по часовой или против часовой, у вас уйдет 2 клика. А так, сразу 180 градусов. И холд, который позволяет нам неугодную фигуру просто поменять для будущих времен и поставить ту, которая вам нужна в данный момент. И вот как выглядит просто самый простой метод стака, который позволяет вам кидать палки. Это уже другой метод стака, который позволяет кидать палки в спину. Сейчас я покажу вам самый простой метод стака, который позволит вам атаковать соперника. Он заключается в том, что каждый тетрис, который вы бросаете, сжигает 4 линии, тем самым вы отправляете 4 линии сопернику. Также вы можете сжигать, используя холд, 2 тетриса подряд. И вы будете отправлять по итогу не 8 линий, а 9. Как комбо небольшое. Более подробно про систему поворотов и взаимодействие с фигурами я покажу на другой платформе. Jestris. Казалось бы, как нам столкать фигуру сюда? Но мы можем это сделать. И сюда тоже. И сюда. И сюда. Мы поворачиваем фигуру так, чтобы она зашла сюда. Поворот по часовой стрелке, поворот на 180 градусов. Отводим ее сюда и поворот против часовой стрелки. И у нас фигура там, где ее быть не должно никогда. Но благодаря системе поворотов она туда встает. Также с палкой можно сделать в разные стороны. Здесь, чтобы повернуть эту фигуру, нужно ее опустить, нажать поворот на 180 градусов и уже потом повернуть ее. Здесь также мы можем поворот на 180 градусов, и она у нас столкается туда, опять-таки куда, казалось бы, не может. Здесь тоже поворот на 180 градусов. Здесь тоже используется поворот на 180 градусов и поворот по часовой стрелке. Здесь мы используем поворот против часовой стрелки, еще раз поворот против часовой стрелки, поворот на 180 градусов и потом поворот по часовой стрелке, чтобы столкать ее сюда. Поворот по часовой стрелке, поворот против часовой стрелки, и она уже встает туда, куда надо, после поворота по часовой стрелке. Как вы видите, вариантов очень много, как поставить фигуру, куда нажать, но это дело практики. Тренируйтесь на платформе Jestris, и у вас получится засунуть фигуру туда, куда, как вы думаете, ее засунуть нельзя. И сейчас я должен вам показать то, что, по вашему мнению, невозможно, тоже возможно. После того, как мы ознакомили систему поворотов и посмотрели, на что она способна, мы можем перейти к спецприемам в этой игре. Начнем мы с T-спина. T-спин позволяет нам, очистив 2 линии, отправить сопернику 4 линии. Из чего состоит T-спин? У нас есть позиция, в которую мы можем T-фигуру поставить. Но чтобы поставить и повернуть ее, мы должны поставить препятствие в одну клетку. И тогда это будет считаться за спин. И мы поворачиваем. И также здесь такая же ситуация. Вариант спина для продвинутых игроков. Вот такой вот T-spin double, мы сносим 2 линии, отправляем 4. А это уже T-spin triple, мы сносим 3 линии, отправляем 6.
Есть также T-Spin Mini, который ничего не отправляет, но он сохраняет back-to-back. Очень важная вещь, о которой поговорим потом. Вот такой T-Spin еще есть. Итак, мы собираем сильную атаку. Ни один соперник не выживет. А сейчас я покажу вам супер метастака, который позволит вам нагибать всех оппонентов в Тетрисе. Прикол этого метода стака в том, что вы одновременно можете кидать T-Spin и палку, тем самым отправляя сразу 8 линий своему оппоненту. Помимо всего вышеперечисленного, у нас есть опенеры. Поскольку в игре присутствует повторяющаяся генерация фигур, она позволяет нам собирать в отдельных играх схожие конструкции, что позволяет нам делать опенеры. Итак, сейчас я собрал Perfect Clear Opener. Он позволяет отправить сопернику в начале 12. Сейчас я соберу опенер посложнее, под названием DT Cannon. Он позволяет нам делать T-Spin Double и следом T-Spin Triple. И дальше стакать так, как вам нравится. Существуют другие опенеры, всякие разные на вкус и цвет, и с ними можно ознакомиться на 4Wall. 4Wall — это сайт с популярными опенерами, которые используют игроки. Здесь вы можете найти опенер, который вам понравится, и они все достаточно эффективные. Как им пользоваться? Допустим, заходим на TKI, мы хотим выучить, смотрим на картинку, нам нужно просто ее повторить. Запоминаем и повторяем. Ну, это опенер уже собрал, я на автомате просто дальше. Мы выучим более сложный опенер, который называется DT Cannon, я его уже показывал. Просто запоминаем картинку, она здесь более сложная, здесь два этапа. Смотрим сначала на первую конструкцию и собираем ее. Так, вот, мы собрали начало, теперь нам нужно смотреть на вторую картинку и собираем уже конец. Так, здесь у нас позиция, которая по картинке не получается, но когда вы понимаете основную суть опенера и то, как вы будете в нем атаковать, это не обязательно. То есть важно собрать основную конструкцию, она у нас находится слева, как раз таки для того, чтобы атаковать. То есть у нас одна фигурка зеленая не сходится с картинкой, и мы дальше что-нибудь собираем, что-нибудь не портящее позицию, и делаем атаку. T-Spin Double и T-Spin Triple. Просто изучайте опенеры по конструкциям, пытайтесь их построить в игре. Если вы будете тратить на это свое время, то у вас обязательно это получится, рано или поздно. Также помимо опенеров здесь есть методы, которые я до этого показывал. То есть T-Spin Triple, DT Cannon, Kaidan, STMB Cave. То есть это все для того, чтобы эффективно атаковать, строить T-спины в различных позициях. Это тоже полезно для изучения и для того, чтобы вы лучше ориентировались в середине игры и на всем ее протяжении. Немного практики, и вы освоите все эти приемы и опенеры, которые хотите освоить, но нельзя полагаться только на одни опенеры. Не думайте то, что если у вас есть 2-3 опенера в памяти, и вы сможете выиграть всех соперников, потому что соперники, которые более опытные, они защитятся от этого опенера, еще используют его же атаку против вас. Поэтому обязательно необходимо равномерно обучаться игре и играть хорошо в середине игры, помимо опенера. И про опенер тоже не стоит забывать, но полагаться только на него тоже нельзя. Существуют игроки, которых можно поставить в отдельную категорию. Это опенер мейны. Они используют одни и те же конструкции на протяжении всего раунда и на протяжении всей игры.
их в основном неопытным игрокам, которые первый раз с ними встречаются или не часто встречаются, их очень сложно остановить. Они отправляют по 12 линий раз за разом. И если вам отправляют по 12 линий на протяжении 30 секунд, можете посчитать, там примерно 5-6 секунд на этот опенер уходит. Можно посчитать, сколько времени вы сможете продержаться, когда на вас летит такая атака. Многие игроки считают это неспортивным, некорректным и просто неприятно, когда вы хотите поиграть, вы сели поиграть, зашли в тетралигу, и вам просто попадается такой игрок, который вас закидывает одним и тем же, и вы просто не можете показать то, на что вы способны в середине игры, даже если вы выучили методы в середине игры. То есть вы знаете много теспинов, вы просто не сможете по скорости, по навыкам с ним соперничать, потому что он просто вас закидывает опенером. Но если вам попался опенер мейн, не переживайте, это не повод сливать игру. Сейчас я покажу вам одну из своих старых игр, где я успешно победил такого игрока. Кстати, в этой игре есть возможность сохранять реплей в конце игры, при условии, если вы играете 1 на 1. И также просто затем перетаскиваете этот реплей в главное меню, чтобы его посмотреть. А чтобы сохранить, по окончанию матча будет специальная кнопка Save Replay. Сейчас мы разберем игру из тетралиги, которую я сыграл давно. И здесь, как вы видите, оппонент уже сразу начинает использовать этот жуткий опенер, у которого в конце идет Perfect Clear. Здесь мне повезло то, что мне сначала отправилось 8 линий, а затем 4. И я просто на своей скорости даунстак и отправляю ему его же линии. И вот здесь у него уже получается не так эффективно, а у меня чистый стак, и я просто спокойно дальше против него играю. Хотя я, конечно, выше него, но у меня есть задел для атаки и задел для обороны, и я это успешно делаю. Используйте спин, и вот у меня опять чистый стак, чистый гарбидж. Я просто уже ниже него нахожусь, и это позволяет мне... Ну, я ошибся здесь немного. Но ошибку свою исправил. Что-то я здесь на интеллектуалочках делаю. Мораль такова. Как вы сейчас видели, я победил этого соперника. По итогу я оказался быстрее него. Как видите, в начале, в первых раундах, его статистика очень высокая для такого ранга. Эта игра была на SS ранге, 5 раундов. Для такого ранга его статистика 133 линии в минуту. Это очень много, он добился этого благодаря опенеру. Я адаптировался к этому, и как вы видели, я отбивал его атаки и спокойно защищался. Такие игроки, как он, они думают то, что опенер это конец игры. То есть они используют опенер и заканчивают этим же опенером игру. Конечно, это не всегда так. И просто использовать только одни опенеры, это, во-первых, неприлично, и для вас же нецелесообразно. В итоге этот игрок проиграл, потому что для него игра закончилась в опенере. Дальше он особо не знал, что делать и как ему играть, потому что у него нет такого опыта в середине игры. Он опытный в опенерах, он знает, как куда ставить в начале, но что и куда ставить в середине, как это использовать, он оказался в этом хуже меня. Вот и все. Так, мы познакомились с игрой под названием Tetrio в общем и целом. И как вы могли заметить, у меня пользовательский фон. Но пользовательский фон можно настроить конфиг, customization и использовать этот фон по ссылке. Добавить его просто и все, можно не добавлять. И у меня будет тогда стандартный фон в этой игре. А также у меня нестандартный цвет фигурок и их текстура нестандартная. Это настраивается уже сторонним приложением, которое добавляется к Tetrio. Оно независимое. Здесь также можно выключить рекламу, у него много разных функций. Можно поставить анимированный фон, можно поставить свою музыку, можно как раз таки поменять скин у фигурок, можно также свои звуковые эффекты настроить. В общем, можно скачать, можно не скачивать, это уже выбор каждого.
Работает он только с клиентом Tetrio, который можно скачать на официальном сайте. Ну, все, что я должен был сказать и что я хотел рассказать, я рассказал. На этом все. Надеюсь, это было полезно. И список игроков в топе России пополнится вами. Надеюсь поиграть с вами в рамках Тетрис среды. Привет Компоту. Я надеюсь, ты уловил философию из этого видео. А теперь погнали вопросы от чатика Тетрис среды. Во-первых, Акаю, спасибо, что помог сделать это видео. А теперь погнали вопросы. Разведчик спрашивает, как думаешь, куда будет дальше развиваться современный соревновательный Тетрис? Не знаю, можно ли отнести Tetris Effect как соревновательный, но в данный момент он развивается в визуальном плане, показывая то, что даже Tetris может быть очень красивой игрой. А в самом Tetrio и Jestris добавляются различные режимы игры для того, чтобы было интересно играть. Ну, куда это приведет, не знаю, поживем, увидим. Но пока что тенденция просматривается. Как играть быстрее? Ты можешь стать быстрее, если научишься ставить фигурки в 2 поворота, как по теории. Также тебе нужно развивать свой мозг на быструю игру, чтобы ты быстро ставил фигуры, у тебя быстро нажимали пальцы на те кнопки, которые нужно, чтобы поставить фигуру. В общем, вопрос не такой простой, но просто тренируйся, практикуйся, и ты в итоге станешь быстрее. Можно ли, играя в Тетрис, заработать? В Тетрисе, конкретно в Tetrio, есть турнир Tetrio Cup. И турнир Underdogs, который идет с призовым фондом. То есть, если вы подходите по критериям, Tetrio Cup это для игроков высокого ранга, там, конечно, не просто выиграть, но если тренироваться, то, думаю, это возможно. И Underdogs это турнир для игроков не самого высокого ранга, там призовые фонды, по-моему, достигали около $500. То есть можно заработать, если стараться и играть. Так, а ты играл сам когда-нибудь? Я играл турниры, но они были без призового фонда, чисто на интерес. Что такое подписка и как ее купить? Нужна ли она вообще? Саппортерка в Tetrio это как просто подписка и пожертвование разработчику. Она позволяет вам поставить пользовательский баннер. И в принципе все. Больше она ничего не позволяет делать. Ну и смайлики там еще есть, которые доступны только саппортерам. И она позволяет добавлять вам больше, чем 50 друзей в список друзей вашего Tetrio аккаунта. Ее можно купить в России, потому что ограничений на покупку нет. Вы можете это оплатить банковской картой, которая у вас российская есть. Просто выбираем количество месяцев, на которые вам хотелось бы стать обладателем этой пользовательской подписки, и нажимаем оплатить. У вас высветится окно, что позволит вам с помощью банковской карты, Kiwi, Тинькофф банка и других остальных методов оплаты оплатить эту покупку в рублях, потому что сразу валюта конвертируется сразу в рубли, ну или в другую валюту, которая находится в вашей стране. Вы можете спокойно это делать без ограничений.